не на жарт лякає багатьох із нас одне тільки слово «инфаркт». Не дивно, адже статися він може раптово, як кажуть, без попереджень. Страх підсилює і той факт, що часто ми неналежно ставимось до власного здоров'я, і у складні моменти життя, не знаючи, що робити, просто губимось і втрачаємо дорогоцінний час. Інфаркт тема нашої сьогоднішньої розмови з експертом рубрики здоров'я, лікарем-кардіологом вищої категорії диспансерно поліклінічного відділення Полтавського обласного клінічного кардіологічного диспансеру Людмилою. Бондар. Часто э, инфаркт развивается с предвестниками. Вот учащаются приступы стенокардии в течение месяца. Мы считаем, что это нестабильная стенокардия. У пациента не было никаких жалоб, и вдруг у нее появляются боли за грудиной, которые тлятся 1-2-3 минуты. Сами проходят, возникают на нагрузку, при ходьбе подъеме на лестницу, эмоциональном напряжении. Он постоял, у него боль прошла. И вот если эти боли появляются и начинают с каждым днем учащаться, вот тут уже надо бить в колокола. Тут уже надо быстро обращаться к врачу. Потому что сейчас есть современные методы хирургического лечения, так называемые интервенционные методы лечения инфаркта что на стадии еще не развившегося инфаркта можно помочь больному. Значит, так называемая коронарография – это снимок сосудов сердца. Вводится контрастное вещество в сосуды сердца через бедренную артерию и сделать, делаются снимки сосудов сердца, записывается даже на кастету, на диск, потом просматривается, видят, где сужение в сосуде и или сразу же, или второй раз опять проводится интервенционное втручание и вводятся так называемые стенты. Стент это такая расширительная трубочка. В сосуд вводится трубочка, и в сосуде там, где он сужен, она расширяется. Таким образом можно предупредить еще до инфаркта развитие инфаркта при первых признаках стенокардии. Но если стенокардии не было до инфаркта, а развивается инфаркт, будем говорить, сразу с белого листа, вот не было, был здоровый, появились боли за грудиной, безусловно, в течение 20 минут надо, чтобы приехала скорая до 20 минут, чтобы ввела обезболивающие препараты, и тогда больного при его согласии везут на обследование. У нас есть областная больница, отделение интервенционной радиологии, где врачи в срочном порядке, в ургентном порядке делают коронарографии. Так вот, до двух часов, если держалась у больного боль, и есть характерные изменения на кардиограмме, врачи оценивают у больного, можно вести в интервенционную Радіологію в обласну лікарню, і там проведуть дослідження, коронарографію і, возможно, постелять стенд. Так званий стенд радість життя. Щоб життя було довгим і приємним, радісним і наповненим, потрібно дбати про здоров'я. Ми не лякаємо, не повчаємо, а лише закликаємо. Бережіть себе.